Некрасиво, зайка. Мы в лесу. Камеры не води, камеры резко не... Юль, посмотри, расскажи что-нибудь. Привет. Мы опять в лесу. В лесу, да. Что ты расскажешь? Что мы нашли? Грибы. Сколько? Штук. Много. Да, много в пакете у дяди. У какого дяди? Саши нашего. Ну вот лес дремучий такой. Вон там тропинка непонятно куда ведет. Вон там, смотрите, что. Юля, не копай перчатками землю. Все, поехали, давай. Все, пошли. Пошли. Ага, я снимаю тут. Нашли, да? Сейчас вот эти плохие уже. Видишь, вот эти уже плохие. Но не надо их плохие бить палками, не надо. Плохие не надо брать. Ой, маленький какой. Покажи. Идемте. Вышина лесов очень далекая, даже понять не могу. Это деревья сосны, да? Да. Идемте, Сосны очень высокие. Ну что, мы идем обратно в машину. Уезжаем уже. Смотри, а здесь кто-то живет. Можно? Ну вот, видишь, кто-то живет. Это на дубовом листике, там насекомые. Пусть живет, это ее домик. Дай посмотреть, дай. Ой, Ну, только не ломайте, пусть она дай живет. посмотреть. Внутри. Посмотри, Сейчас пусть она живет там. Давай, положи. Можно туда. понюхать? Подожди, дай посмотреть. Ну дай посмотреть, Юля. Ну не видно же, дай-ка. Ничем не пахнет. Нет, Вот положи вот что сюда. это мы нашли. Пусть она живет. Пусть живет. Юль, положи, не Домик. выкидывай. Там насекомое какое-то живет. Положи. Какое именно? Ну, не знаю, муха или мошка какая. Положи. Пусть она живет. Ага, вот так и пусть живет. Вот так и пусть живет. На волка похоже. Пойдемте, это Ну все, мы идем. Юрийка, оставляй палку. Юрочка, это не палка. Ну, мы готовы, мы идем. Туалет не хотите? Все, уже начинаются кочки. Вот лес такой красивый. Ну давай иди. Софья, давай иди с той стороны. Тихо, я снимаю. Все, Зайка, выключай, Зайка, землю не надо снимать. С той стороны. Сейчас бы она стукнула тебе по камере. Ну, мы уходим. Отдавай камеру, пожалуйста.